Помогите в защите чуть-чуть, а то на 10 метров глубже. Богдан, иди сюда. Посмотрим, посмотрим. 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 Опять Посмотрим. ниже Посмотрим. Посмотрим. еще! Посмотрим. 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 Посмотрим.

Все, Максим, вернись, вернись. Все нормально, все хорошо. Все все, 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 все нормально. Да-да-да. Я очень, я очень. Серьезно! Не-не-не, они хорошо, они просто поняли, как бы вот мелкие. Э... Они, от, скажем так, по, отобьются это самое. У меня девятого года вообще нету, только трое десятых, все остальные одиннадцатые, двенадцатые. Так я вижу, что да. даже по возрасту Можно, еще меньше. Да, кому... Они же у меня только что с младшей игре приехали, уже вторую подряд играли. И да, вот как раз стоит. все остальные немного под, ну под, ультимативно старше. вообще старца, молодцы, я просто даже вижу их игру и вижу передачи, просто мелковатые все. Да, но... Зато кайф, у них опыт такой будет. На следующий да. год всем там будет. Да. Юг, я, я не знаю, мне один с половиной, но я а мир... вы как вы там. Он мелкий, как соты. спичка. Э, нет, ну сейчас это я... гимназия... Нет, там 0 -0. а предыдущие две игры вы как там? 0-0. А, а еще вы игру играли с кем-то еще? А, 4-3. Выиграли? Нет, проиграли. Да. Поздно заметить. Давай.

Короче, Метр девяносто восемь рост, сто двадцать килограмм. Он до штанги вот так вот не доставал головой. Врата не пойдет. Это в Харькове играл. Середина клепки есть. Ой, зачем ты там стоял?

Я знаю одно, что сейчас мои половина под записку родителя остаются смотреть следующую игру, потому что от этого зависит следующая игра. Мы вообще разошлись, они говорят, Валерий Ильич, что мы будем в школе участвовать? Мы на этом поле занимаемся. Родители остались половина, я так и сказал папе одному. У меня попросили заранее родители написать, что вы разрешаете с детей. Нет, у меня это на первой игре было сделано. Потому что они сказали, что мы, мы первый раз пришли. А, они, мы целый час. вообще Зачем нам часа... От шестого лицея... Шагать. От шестого лицея, лицея. Шагать в гимназию, потом с гимназии обратно. Еще ж заранее были Борисович Сегодня не А, Редактор субтитров Да мне а не висит. я знаю, что а ты И вообще, что ты в группе молчишь? Я, я уже там пишу. А Давайте вот таблицу. Вы... вы, вот это вот... Андрюхи там нету, Вы, вы пишете сегодня, это вы тоже Кто то подходите, а там решили? Вы пишите, нет, нет, В 9 утра пишете? Нет, нет. нет. У нас группы, в которых одинаковое количество понабирали. А они же не рассказали, какое второе показать. Они же нам не объяснили правильно Ну, мне кажется, что не будет написано. Расскажи, давай. У нас одинаковое количество первых команд по 6 очков. по ш... сколько? 6 очей и сколько там за очей? Одно очко? По 7 очей, кто из них выходит? Команда в одной Да. А -а -а. У нас по группе, они не знают, кто первый. Кто, кто следующую среду играет, они не знают. А ты же видел, когда он присылает? Их? Он в понедельник присылает результат. Конечно, можно в маечке наблюдать с таким счетом. Департамент так, так, очень очень острые вопросы очень интересую. вчера мне все вечно, и ответ же что я четыре раза вытирал сообщение, хотел все эти четыре сообщения шевелить, он говорит, корректно, корректно, ну, для, как можно корректно, так Ну, а, нет, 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 нет. ну правильно, а что как бы у меня мой очный класс один десятый. Они два раза в неделю. Ну, они там играют? Mm -hmm. Чего? Ну ты я в зале. А, ты просто не Ну, не, мне, мне, не мне Если они было... захотят, не могут Конечно, а, это а, все, том, что просто площадка. Просто мы, баскетбол не особо, я футбол, волейбол, <связываю> там регби, гандбол. Самое вот то, нет, что нет, не нужно, построить. Там приходят, каждый день стучатые, и взрослые, и дети. Хоть городили, а то мы раньше там занимались. Значит, у меня только трое десятого, а все остальные одиннадцатые-двенадцатые. То есть у меня, по сути, по возрасту, мне никто не отселился. Вот да, да? да, вот именно опыт получили. А это мои сам... мои да, мои на да, белые, мои все белые. Включают

Нет, вот если бы они так выиграли первую, <паспорядочный> да, а с маленькими, я же все, правда, понимаю, так, что да, все равно, ну вот я же... четыре 3 глупо. 3-1 Потом они такие Хорошо, все это Беги вперед! И с полями и пошли. Три Вот там бы я тогда вот, вот так. Особо как не Андрюха, а ты с 86 как сыграл? 13 или 14 лет. нет. Да. Не, ну там первый, первый день тут то 20-0 влетел. 40 -20. й Понятно. О, тренер говорит, я уже просил детей, чтобы они не забывали, потому что там уже не Стоп! Стоп! За это уже неприлично. Так. Так. Это толерантность. Да. В данном случае толерантность. Может... Серьезно.

Забил. потому что смотрит, и ребенок сдал что-то там. опять Забивается. Он и, типа... а, а да? как один тайм нет, идет? Нет, нет, вы типа такое 20 давали? Минут. 20 минут. Час. А. Э он Понял. отвечает, да, и такой ответ я... Можно меня а это вообще? Все? А у меня на военной подготовке, я смотрю, не такой я себе Я говорю, слушайте, что вы заходите в этот Google? Я вам книгу дал. Зайдите в книгу с Я говорю, ответ на этот вопрос был в 50-м году один, в 60-м другом, в 70-м третьем. Я говорю, зайдите в книгу с они в губе ищут. -яй -яй. В руки! Мы завтра с Чарой еще на морс едем, это капец. Я уже, я, он даже шел три часа не сообщить. А там четырехгорье. Я ему уже расписал, разжевал, проглотил и даже уже посидел за него. А он все равно не понимает. Вот, как раз и паспорт денежный, и классный. Я вам всегда, у меня всегда один и тот же ответ. Пока вы все будете молчать, вот так между собой разговаривать, и между нами. Вы из-за детей, чтобы хоть где-то дети хоть чуть-чуть поиграли. Какой ты пошел? что за детей? Четверг в не пойдут а надо ну, так <с: <с: Тут удовольствие хотя бы волейбол, это удовольствие, э, а, футбол а, удовольствие, а четверг город удовольствие. Пока мы молчим, пока мы между собой говорим, оно так будет. Всегда. Так а что ты сейчас не скажешь? Давайте напишем. Я а, это говорю. Вам. Или... Вот сколько я с вами во главе, я вам всегда а, это а говорю. Б... Вот давайте создадим а свой, б... этот самый а как его? Инициативную группу. Да нет, не инициативную, а этот как его? Свой, свой. Давайте создадим. Посчитай, Кстати, посчитай сколько профсоюз, да? ты в профсоюз даешь. Зато я 100 гривен в месяц. 300, умножка... 300 уже, нифига себе. Вот теперь, о, правильно. 570, вот теперь шут. посчитай, посчитай. Ты 3600 сдаешь. Ты, где, где? Да. За год тебе их возвращают? На что ли, ради чего? Я посчитал, все, что я сдаю в профсоюз, я ты каждый профсоюз? год, каждый год вот эту скиницу должен был ездить. И вот это, что нам дают. А нам дают всего 2 человека на школу. Так мало того, дают в то время, когда ты не можешь поехать. Не, ну у нас летом, да, у нас, как бы, мы заранее, у нас как бы кто когда может, тогда и, как, у нас едут, но не в этом дело, едут только разрешают два или три человека, все. остальное куда идут? Вы сейчас хоть начали уже заставлять, мы сейчас ездим на автобус, там еще что-то оплачивают. Мы, мы просто тупо говорим, все, поехали. Куда-нибудь поехали, дальше потратить деньги? Вот нам частично оплачивают. Так что как бы, и тут же вопрос не только финансов. Ага. Вопрос в том, что на эти финансы можно на них такого Шоны все вопросы разрушили. Но все макар боятся. Вы, макар вышел, ну молодец, у нас тоже одна барышня вышла. Я не знаю, как как у него это получилось. Они Смотри, еще это не... не отпускают. Иди, Андрей, иди, иди, Андрей. Ну да, при 14-0 можно уже не бежать за этим а Я что-то не понимаю, вот это вот, когда будет финал последний, 17 мая, это все потом уже? Конечно. Не будет. А как турнир называется, кто мне скажет? Никто не видел, как подписан кубок. Шкель... Шкиряный мяч? Шкиренный мяч? Нет. А вы не выходят на финал шкиряного мяча, у них нет прав на это. На финал шкиряного мяча выходит. вот нам наломали, мы не поехали, наш район не поехал, в прошлую среду. Область. Область выходит в финал шкиряного мяча. Вот девочки наши вышли. Но девочки только суперфинал сыграют области и все, потому что девочек, по-моему, в этом году нету еще. Все. А мы могли бы мальчиками поехать и не факт. Там Белгород. Белгород, конечно, всегда сильный. Вот это мы им очко проиграли вот эти в серии. 86-я, да? Да, это 86-я. Так глупо прикинуваю, я вообще. Но я так понимаю, это 86-я? Да, да, да. Я так понимаю, это не физрук, это... Заканчивать? Заканчивать? Значит, а у них там, да, закончился.